Разбой прибыли. Здравствуй, избушка. Застрял в этом году здесь как в петле времени. Все, топчусь вокруг этой избы. 3 путика буквально здесь. И периодически приходится их проверять из-за постоянных оттепелей. Больше капканов не открывал, так как это чревато тем, что если что-то и будет попадать, то все это будет протухать. Поэтому кручусь здесь. И за время с последнего выпуска уже было 2 оттепели. Уже полностью таял снег и сыпануло после сантиметров 20. Вот остатки этого снега лежат сейчас на земле. Осталось сантиметров 10-15. Но его прижало очередной оттепелью. И завтра обещают опять до плюс 6 градусов. Поэтому я опять здесь иду проверять капканы. Так, короче, провалился одной ногой. Через речку перешли, все хорошо. К этому моменту разбой уже успел облаять глухарика, но не точно, поэтому, когда я подходил, он в стороне от нас просто с вершинки дерева слетел и благополучно улетел. Сейчас идем в сторону капканов. Тут недалеко, но каждый шаг с трудом, поэтому довольно трудоемкий процесс. Но думаю, что сходим. Обратно планирую своим следом возвращаться. Главное, чтобы сегодня поменьше палаек звучало от разбоя, особенно далеко в стороне и сзади. Потому что проверять их как-то не очень-то хочется. Тихо! Помет куницы. Все. Последние надежды растаяли. Ну что, какой производитель одежды хочет видеть свой костюмчик вот в таком состоянии на первый-второй выход? Отправляйте на рекламу. Это был сарказм, если что. Рекламы на канале нет. И надо, наверное, опять удалить адрес электронной почты. Попью чайку из термоса. Все. Опускаю руки. Нету четкой подачи от разбоя, что вот здесь куница. Если бы была, я бы сейчас рыл землю зубами буквально. Но подачи от разбоя нет. Непонятно вообще, есть тут куница, нету. Охота охоте рознь. Для сравнения, рябчика поманить на манок. Или вот такая охота капканная, да, казалось бы, ну что там, капканчики не проверить. Это не самому куниц гонять. А вот попробуй протопать. Путики, они вообще запланированы для проверки на снегоходе. А из-за такой осени топать приходится ножками все. Ножками, вот по таким сугробам. Почти по колено, сапог, короче говоря, сугробы. При этом еще корочка не дает нормально ногу вытащить. Ну и собаки уводят зачастую очень далеко от намеченного маршрута. По осени, желательно до снега, либо по мелкому снегу, я настораживаю капканы и в следующий раз уже еду сюда на снегоходе, когда все замерзнет и немножко прикроет снежком. А в итоге получается так, что приходится ходить ногами, причем вот в таких условиях.
Река не пропускает, пока проехать сюда на снегоходе. И болото талые. Поэтому приходится топать пешком. Это очень тяжело. Вообще просто на пределе. Не у каждого сердечко выдержит такие нагрузки. Но идти надо, потому что вот капканы птички сбивают. Сейчас тепло, они съедают приманку. Если бы был мороз, такого бы не было. Ну и если что-то попало, тоже бы скисло. Но попадают очень плохо в этом году. Ладно, сейчас посмотрим последний капкан и буду разворачиваться в сторону обратно. Не знаю как, но буду пытаться дойти до избы. Опять придется, видимо, под фонарем. И сейчас каждый раз вот так, ребят. Каждый выход вот такой вообще просто на пределе. Рябчик. Оказывается, рябчик летает здесь. А мы понять не можем, что там такое шевелится. Это ужин, ребята. Заряжена тройка, правда. Есть. Оказалась самочка. Я, честно говоря, даже видел, что, скорее всего, это именно самочка. Хотя на фоне неба сейчас уже в сумерках видно плохо, но предполагал. Тем не менее, я все равно нажал на курок, потому что тут уже не до выбора. Но ужин добыли. Все, уже на исходе дня. Буквально через полчаса уже стрелять будет невозможно. Осталось только дотянуть до избы, чтобы этот самый ужин приготовить. Пришлось уже идти оглядываться, потому что ветер как раз в спину был, и порывы, просто опасность такая, что по голове сейчас тюкнет, все, считай, тут твоя могилка и будет. Но до избы добрался, все нормально. Правда, на ногах еле стою, но ничего, это дело проходящее. Сейчас буквально полчаса на нарах в горизонтальном положении, и все нормально будет. Вот так раздел брюки вместе с сапогами. В таком они состоянии сегодня. И так в последнее время постоянно. В гости заходила мышь. Это плохо.
Хорошо так пропотел сегодня, судя по всему, раз решил киселька заварить. Не помню, с каких времен он здесь лежит, но желание возникло именно сегодня. Это показатель. Температура на улице начинает расти, уже выше 0 в данный момент. Ветер по-прежнему очень сильный, но он, судя по прогнозу, такой будет еще пару дней как минимум. Крепчайшие порывы, которые не дадут сегодня, видимо, выспаться как следует, так как просто непроизвольно будут открываться глаза при порыве. Потому что есть определенная опасность ночевать, пусть даже в рубленной избе, в такой ветер. Особенно, когда вокруг огромные ели, которые при заваливании могут сложить эту избу как карточный домик. Благо, что они в разные от избы стороны смотрят. Ну и в принципе повидали на своем веку уже разные ветра, так что будем надеяться, что все будет хорошо. Так, дружище, я тут вынужден тебя немножко потеснить. Но не переживай, все будет хорошо. Пару полешек на ночь. Можно ложиться отдыхать. Нет, это не следующий день. Прошло уже 4 дня, тогда съемку я прервал. На следующий день было плюс 4, шел дождь. Я опять проверял капканы по пути домой. Вымотался, как обычно, в усмерть. Ну и, короче, все это приводило к тому, что я бесконечно жаловался на погоду, на то, что устал и так далее. Все, хватит. Сегодня у нас ясный денек. Ветер, конечно, дует, но скоро покажется солнце. Пока еще утро, солнце не поднялось. Но это большая редкость. В эту осень буквально на пальцах одной руки можно сосчитать солнечные деньки. В капкане, естественно, пусто. Внес глухаря. Добыл вчера его. Все нельзя кусать. Нельзя. Все, молодец. Молодец, разбой. Молодец. Хочу здесь снять с него шкуру. Оставить все это на этом месте. В прошлый раз сюда подходила рысь. Интересовалась капканом. И, судя по следам, рысь не одна. Парочка, наверное. Вот это и хотелось бы выяснить. Глухарек молодой, этого года. Это легко можно увидеть по размеру хвоста. Ну и перья у более старых глухарей, они как бы острые, угловатые. А здесь практически круглые. Также можно определить по клюву. Клюв у молодых мягкий. Если взять таким образом, то он проминается вот здесь снизу и сверху. Ну или просто можно на ощупь. Все бы хорошо. Отлично лает глухаря. По горячему следу куницу. Работает лося. Но каждый раз, когда подстрелишь какую-нибудь птицу, например, глухарика,
очень крепко хватает за грудь. Глухарь птица крупная, поэтому здесь может быть это не так страшно, но, например, на тетереве он иногда так сжамкает, что один фарш от мяса остается. Установлю сразу две фотоловушки. Одну поставлю вот на той елке, а другую с той стороны. С этой стороны много подростка, который будет мешать обзору фотоловушки. Поэтому, наверное, вот так. Фотоловушки Bodyguard. На самом деле эти фотоловушки подвели меня недавно. Дело в том, что в район глухаринной избы там жил один волк уже несколько лет, а в этом году пришли еще 3, а может быть 2 и присоединились к нему. Вот это я и хотел выяснить, получить как можно больше информации. Волчьи следы свежие сегодняшней ночью, но не только что, уже успели подмерзнуть. Установил фотоловушки на приваде, куда они в принципе-то и пришли перед самым снегом. Привада была установлена еще осенью на медведя, но так как медведь ее не посещал всю осень, перед самым снегом я перестал ее проверять, потому что, во-первых, в том районе только медведица с 2 медвежатами была, которая меня не интересует, а во-вторых, медведи уже к этому моменту все были в берлогах. То, что кто-то говорит, что медведь не ложится, пока не насыплет снега, это не так. Если снега долго нет, медведь залегает. У нас он залегает где-то в середине октября. Все, дальше там хоть до января снега не будет, медведь будет спать в берлоге. Конечно, отдельные встречаются медведи, которые ходят, они и при снеге могут ходить. Это исключение. В общем, получилось так, что я пришел, обнаружил, что волки сожрали приваду. Установил 2 фотоловушки, и волки пришли буквально на 2-й день после того, как я был на приваде. Пришли, позировали перед обоими фотоловушками, всяко разно, но оказалось, что ни та, ни другая фотоловушка не сработала и не записала ни одного кадра. Хотя, когда пришел туда я с Найдой, под одной фотоловушкой пробежалась Найда, под другой прошелся я, и эти кадры на ловушках сохранились. То есть они сработали штатно. Почему не сработали на волков, у меня объяснения нет. Либо это оборотни, либо волки были как раз во время дождя. А это было, кстати, как раз вот когда я с избы возвращался домой и проверял путик, который по пути домой. Шел дождь, и, вероятно, из-за этого датчик не сработал штатно. Другого объяснения у меня нет. Ловушки обе были расположены в одну сторону, может быть, как раз дождь бил прямо на фотоловушку. В общем, дадим фотоловушкам реабилитироваться, поставим здесь, надеюсь, они нам запишут красивые кадры с рысями. Многим в этой фотоловушке не нравится то, что прицелиться невозможно, потому что, чтобы понять, куда снимает камера, надо открыть вот эту крышку, а камера при этом поворачивается назад. Но для меня как-то эта проблемой никогда не было, я просто интуитивно направляю в место съемки, и всегда получается более-менее нормально. Либо отхожу на то место и смотрю оттуда, куда смотрит фотоловушка. Но, конечно, ювелирно выставить кадр так, как тебе хочется, таким образом не получится. В общем, фотоловушка полностью в порядке, настройки все проверил дома, все хорошо, можно включать. Погода сегодня, конечно, ясная, но солнце до этого момента так и не показалось. Как раз там, где оно должно быть, висит тучка. Но, судя по всему, сейчас все-таки произойдет этот исторический момент, и солнце выйдет из-за тучи.
На этом видео подходит к концу. Вероятно, этот выпуск был не особо интересен, но сценарий пишет жизнь, я тут вряд ли как-то мог повлиять. Надеюсь, сегодняшнее солнце это был знак того, что настали перемены в лучшую сторону. Сейчас собираюсь, еду домой. Вам, ребята, всем здоровья, всем удачи.